Выметайся отсюда, вор. Дай посмотрю. Что ты там стащил? Что ты собираешься с этим делать? Это для моей мамы. Постойте, погодите. Твоя мама больна? Милая, овощной суп. «30 лет спустя. Присаживайтесь. Пап? На, держи. Так, следующий заказ. Счет за оказание медицинских услуг 792 тысячи бат. Срочно продается. Счет за оказание медицинских услуг 0 бат. Все расходы оплачены 30 лет назад. Тремя упаковками обезболивающего и пакетиком овощного супа. С уважением, доктор. Доброта объединяет.